если откровенно говорить, то немножечко тяжелые мысли, тяжелое состояние. Понимаете, все-таки на сегодняшний день еще ни один из наших игроков не сыграл и не достиг того, что он умеет хотя бы. Понимаете? Как-то ясно, что мы абсолютно не готовы, что мы одну тренировку оттренировались, а только приехали, и таких две игры и не с простой командой, понимаете. Но просто очень обидно это, что игроки игроки подошли вот э, в такой форме. Мы как-то проигрываем и функционально, и в техническом, и в игровом плане. Есть, конечно, позитивы. Есть. Был момент, у нас все-таки 10 минут игры. Вы никуда не денетесь. Это был большой позитив. Мы серьезно играли. Мы это и сами игроки взяли и перевернули всю игру назад. Мы в этот момент потеряли 4 раза, просто выбросили мяч. Мы просто выбросили, и нам сразу забили 4 гола. Из 6-1 стало 6-5. И потом две потери не забили мяч один на один, и мы сами, девчонки, сломали себе игру. Вы знаете, в таких играх, это, особенно с такой скоростной командой, с такой техничной, как Корея, это не позволительно. Ну, были моменты, некоторые молодые так попытались что-то сыграть, мы увидели. И больше таких особо э, положительных эмоций мы не увидели. Но мы надеемся, что у нас еще есть время перед тяжелой игрой, э, что девчонки соберутся. Мы в них верим, понимаете. Было всякое у нас. Может, даст Бог и вытащим. Ведь видите, они почти не собираются, почти не готовятся. Вот сейчас игроки приехали, представляете, одни еще 22-го 22 играли в своих национальных клубах, а некоторые уже 15 дней ничего не делали. И вот это вот собрать одним то, другим за, за эти три дня, вот что были, это просто невозможно. Понимаете? Будем надеяться, что, может быть, все-таки отступать нам некуда, в принципе. Что, может быть, за оставшие дни что-то подработаем, что-то девочки поймут. Главное, чтобы они поверили в себя, понимаете, и психологически были готовы к вот этим двум тяжелейшим играм как играть против как играть против Чехии? Что, ну, это э, они немножко другие команды, это европейского уровня. Может быть, они немножко не такие быстрые, не такие, но зато в этих обеих команд другое преимущество. Если у них мощные задние игроки, которые атакуют и издали, понимаете, мощные. И поэтому Конечно, надо совсем по-другому играть против них и в защите, с выходом играть. Поэтому, конечно, есть над чем работать.